Тут стали интересоваться люди, как у этого объектива шумит моторчик автофокуса. Вот сейчас запись ведется на микрофон камеры. Вот слушайте. А вот так без стабилизатора. Ну и что я могу сказать об этом объективе за год его эксплуатации? Ну, это не просто очень хороший объектив, это супер очень хороший объектив. Берите, даже и не думайте. Это если есть денежки.